В организм человека паразиты могут поступать несколькими путями. Самый э, маломощный путь это через кожу. То есть когда человек идет по лугу, а там выгуливался крупный рогатый скот, он легко может зацепить эхинокока. Эхинокок это паразит, который выделяется с испражнениями крупного рогатого скота. И раньше нужно было вступить в коровью лепешку для того, чтобы заразиться. А сегодня эхинококи расползаются на, в диаметре 8 метров. То есть вы не видите коровьи лепешки, а весь луг может быть заражен хинококами. И просто прошелся человек по траве босиком или в тапочках, то есть чтобы был контакт травы с кожей. И легко и просто. Можно покупаться в водоеме. Очень опасные водоемы, со стоячей водой, то есть озера, заводи какие-то. Там могут быть другие э, паразиты. Лептоспироз. Он легко заражается, легко проникает через мельчайшие повреждения кожи. Неповрежденная кожа для него непроницаема. Но для того, чтобы проверить, насколько целостный покров у вас кожи, возьмите спирт, обработайте спиртом кожу и почувствуйте, что где-то щиплет. Вот это щиплет, это места слабые места в вашем организме, где не течет кровь. Но они есть, микротрещинки есть всегда. И в случае, если покупаться в таком водоеме. Или подойти, люди выехали на пикник рядом озера, кто-то пошел в, воде, в озере помыть руки. Он может легко заразиться лептоспирозом, потому как мышевидные грызуны бегают практически везде. Их очень сложно уничтожить в окружающей среде. Это основной переносчик лептоспироза в дикой природе. И человек пошел, помыл руки, чтобы чистыми руками есть еду. А на самом деле он может заразиться лептоспирозом. Опасность очень высокая, то есть э, при заражении. Температура в течение суток поднимается 39-40 и очень высокая вероятность умереть буквально в первых несколько дней. То есть просто поехали на пикник, а вот так вот э, произошло. Но кожа не самый мощный путь. Более значительная площадь, раз в 50, это органы дыхания. Это тоже путь заражения паразитами, хотя многие считают, что только руки нужно мыть. Это далеко не так, потому как на пылевых частицах великолепно перемещаются яйца паразитов и, попадая через органы дыхания, остаются в этом организме. Переноситься может быть все, что угодно, но это один из путей. И самое опасное время для заражения паразитами таким путем – это весна. Потому как бродячие животные, некоторые люди, оставляют свои следы в окружающей среде, не доходя до туалета. Яйца паразитов под снегом в прохладных условиях великолепно сохраняются. Весной когда снег сошел, легкий ветерок, поднялась пыль, и вот с этой пылью могут в организм попадать многие паразиты. Это знали, кстати, в Средней Азии. У меня одна знакомая э, жила там, и она поражалась, что э, в юртах дети до года находятся в юрте, их не выпускают на улицу. Потому как ветер и э, такие пылевые бури там не редкость. И очень легко ребенку с слабым иммунитетом таким образом прихватить себе паразитов, ну и потом болеть вплоть до, можно даже и умереть, потому как иммунная система у ребенка формируется очень жестко первые 6 лет, а особенно первый год жизни. И вот здесь вот хотя бы в это время нужно ребенка подстраховать. Люди, находящиеся в других условиях и более старшего возраста, не защищены таким путем зацепить паразитов. Поэтому тут нужно тоже понимать, что это тоже путь. Но более мощный путь, безусловно, это вода, это продукты питания, это то, что входит через пищеварительную систему человека. Здесь возможностей больше, да и паразитам проще так жить, потому как пищеварительная система это не просто вход для паразитов. Для большинства это еще и среда обитания. Ведь тут не нужно бегать за едой. Еда просто попадает. Кто кушает один-два раза в день, дает обильно пищу, и вот этой пищи больше достается паразитам. Потому что пищеварительная система человека при редком питании не способна переварить всю пищу, и больше бонус достается паразитам. Кто-то кормит паразитов правильно, то есть подкармливает их небольшими порциями, ну и больше себе достается, когда человек переходит на режим более частого дробного питания. В этом случае, конечно, паразитам будет немножко сложнее жить, но попасть они могут любым образом, если продукты питания термически не обработаны перед употреблением. И вода не отфильтрована перед употреблением. Потому как вода это тоже путь переноса паразитов в организм, если она не была обработана, не прошла через фильтр, и в ней не убраны и яйца паразитов, ну а заодно и бактерии желательно, чтобы фильтр отфильтровал и вирусы, и грибы, и их токсины. То есть сделать воду реально водой, а не вот этим ⁇ ёршиком непонятного химического состава. Поэтому если человек хочет жить без паразитов, то он должен контролировать как попадание паразитов через кожу в, в определенных уникальных условиях, так через органы дыхания, да тут сложнее, но э, тоже есть возможности уменьшить хотя бы попадание паразитов этим путем. А очень важно контролировать и продукты питания, и употребляемые напитки, потому как это самый удобный способ транспортировки паразитов в организм человека.